Слушайте, там я еще. Я подписан просто на канал с реакциями Редфида, и я знаю то, что у Егора Шипа вышел новый клип. Че, посмотрим? Один день назад. Между прочим, Егор Шип у меня как-то сигаретку стрелял. Я это не шутка, блядь. Блять, а хули школьник приехал на такой большой машине? Чё это тут у меня? Че, он за рулем был или? Кого вы? Куда? Кто, блядь, ребенка посадил за руль, блядь? Алиса, сколько лет Егору Шипу? В интернете пишут: Егор Шип родился 12 февраля 2002 года в городе Москва, где сейчас и живет. Его знак зодиака – Водолей. Вес и рост. Вес блогера составляет 46 килограммов, а рост 166 сантиметров. Внешность. У Егора зеленые глаза. Темно-каштановые волосы блогер перекрасил в светлый цвет. Он серьезно относится к своему имиджу. Прическа и модная одежда парня – живое тому подтверждение. Давайте заодно расскажу, сколько подписчиков у Егора Шипа. Алиса, кто такой Антон Татыржа? Ответ есть на genius.com. Читаю. Т2на2. Российский твич-стример и рэп-исполнитель из Москвы. Коротко и ясно, блядь. Вот оно. Простите, меня Алиса, это молчи. Не... Алиса, молчи. О, это же этот, Пикачу. Звезда детских утренников. Настоящий аниматор. О, какой бред, блядь! Боже, блядь! Не смешите мои старые костыли, блядь! Блядь, ты что-то перепутал. Пикачу уж давно нет. Теперь только настоящий Real True Gangsta Gang. Бля, интересно, что Snoop Dogg бы сказал, вот, увидев вот это? Как вы думаете? Мне кажется, ну, нормально, бля, кринжанул бы. Пикачу уж давно нет. Теперь только настоящий Real True Gangsta Gang. Бля, честно, вот кроме шуток, это же не прикол. Но реально, настоящие гангстеры, если бы он им попался и такое сказал, они бы это знали. Бля, я даже боюсь представить, ну, блядь. Я даже боюсь представить, ну, по большому счету, что бы было. Я пика-пика, бой-бой-бой-бой-бой. Я не буду с тобой, ой-ой-ой-ой. Не дружу с головой, ой-ой-ой-ой. Я пика-пика, бой, ой, я пика-пика, бой. Пика-пика, бой-бой-бой-бой-бой. Я не буду с тобой, ой-ой-ой-ой. Как вы думаете, на что они больше потратили денег? На аренду Хаммера или на эскорт? Не дружу с головой, ой-ой-ой-ой-ой. Я пика-пика, бой, ой, я пика-пика, бой. Вылетаю, как ракета, высоко, как Бурдж Халифа. Со мной рядом две модели, AMG и Lamborghini. Я не гасный угар, не считаю, сколько трачу. Мои цепи тяжелеют, я плачу, а ты плачешь. Май будет праздник, да, мы тебя дразним. Пламенный привет всем хейтерам уступай. Этому городу нужен герой, этому городу нужен Диор. Бля, кстати, забавно то, что Егор Шип, на самом деле, вот я сейчас только заметил, он реально похож на шамана, пиздец. Так, подожди. Надо срочно переделать. Подожди. Ча. И хочется просто петь и дышать, и мне другого не нужно.
такой, какой есть, и меня не сломать. И все потому что я русский. Просто любить и дышать, и мне другого не нужно. Такой же я есть, и меня не сломать. И все потому что блять, ладно, вернемся к изначальному творчеству Егора. Бен, честно говоря, прошлая версия мне больше нравилась, блять. Как думаешь, он на все майках сделал костюм Пикачу со знаком Медиор? Я плачу, а ты плачь. Май будет праздник, да, всегда дразнит. Не, это реально, кстати, ну кроме шуток, вот вы сейчас там можете смеяться, да, или еще что-то. Бля, ну это реально похоже на True Gangsta, ну, щит. Потому что, ну смотрите, вот мы сейчас выключаем трек, и смотрите, включаем вот что-нибудь, не знаю. Ну типа... Welcome to Bristol, I'm in the party with Barbies and drillers. The kid back mad on the spinner, I see enough men just run for my niggas. How they talk about dingers, they ain't got dingers, they ain't beat cool, not a dinger. My little nigga riding loose with a chinger, man you get done with your nigga. Welcome to Bristol, I'm in the party with Barbies and drillers. The kid back mad on the spinner, I see enough men just run for my niggas. How they talk about dingers, they ain't got dingers, they ain't beat cool, not a dinger. My little nigga riding loose with a chinger, man you get done with your nigga. Bristol bully, slide with a body, man hold two from the woody. Siru gangster, niggas know me, man leave two in your hoodie. My youngsters are nutters, stay with a cutter, chef up you and your mother. 3-0 got nicked for Mazza, now he's doing life in a slammer. How many times have I circled the op lock again and again to a man got slapped with a hammer? Bro's a well-known rider, hop off a bike, stop off and sing like Mariah. Вот это жестко, блядь, вот это реально жестко, блядь, вот это круто, нахуй. Ага. Да нужен герой. Полный зал, все мои малышки, это порно-стар. Растет волкалку, порно затяни, кем стал. Пика-пика. Ща. Я не хейтер, но мне зашло. А, не зашло. Катя, ты охуела, блядь, в натуре? Конечно, потому что я, блядь... О, блядь. Так, Наталья Сафронова. Блядь. Да ёбаный... Заткнись, блядь.
Так, легендарный трек. Блять. Роман. Хуета! Крутой клип. Песня мотивом такая детская. Ну, естественно, бит из Пикачу, ностальгия. Но сейчас эта песня не кажется такой детской. То, что круто. Растет артист, растут песни. Я, наверное, блядь, 5 раз пересмотрела. Лиза какая-то. Да, ну, растем, блядь. Ой. Вот, кому не нравится, пиздуйте. Правильно, Мила, правильно. Блять, сука, чего вы все без аватарок-то? Это что, накрутка какая-то? Че за бред? Ладно, похуй. Так, что вы там говорили, еще вышло? Какой-то клип Баштыркина?